собой принесла и заставила петь на свирели, и, схватив за плечо, повела сквозь поля голубые в апреле. Пессимисту дала ты шлепка, настежь окна в домах растворила, но встречала в сенях старика и плясать по дороге пустила. А шалеп от твоей красоты скряга вытащил пука стигнации, и они превратились в листы, засиявших на солнце абхазы. Бюрократы, чинуши, попы, столяры, маляры, стеклодувы, как птенцы из своей скорлупы, отворили на радостях клюв. Даже те, кто по креслам сидят, погрузившись в чины медали, улыбнулись и, как говорят, на мгновение счастливыми стали. Это ты, самосбродка весна, узнаю твои козни, плуток. Уж давно мне из окон видна и улыбка твоя, и сноровка. Скачет по полюшу в Минестрель, греет бабочка, став на пуанты. Развалившись по книгам апрель, нацепил васильков у ксельбанты. Он-то знает, что поле да лес для меня ежедневная тема, а весна — сумасбродка небес, и подружка моя, и поэма. Прочитала Романова Анна, педагог Езекова Наталья Евгеньевна.